come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Such a sexy, pretty little thing. This paper bitch, you got me sprung with your tongue ring. And I ain't gonna lie, cause your loving gets me high. So to keep you by my side, there's nothing that I won't try. Butterflies in her eyes and her looks to kill. Time is passing, I'm asking, could this be real? Cause I can't sleep, I can't hold still. The only thing I really know is she got sex appeal. I can feel, too much is never enough. You always there to lift me up when these times get rough. I was lost, now I'm found, ever since you've been around. You're the woman that I want, so I'm putting it down. Come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Come my lady, you're my pretty baby, I'll make your legs shake, you make me go crazy. Come my lady, come my lady, you're my butterfly, sugar, baby. Come my lady, you're my pretty baby, I'll make your legs shake, you make me go crazy. Ну и так, продолжим повествование о строительстве моего камина. Значит, перекрылись у нас верхние вентиляционные решеточки. Здесь на этом ряду у нас уже пойдет уход вовнутрь, на пол кирпича, смещение вовнутрь по трем сторонам. Пойдемте посмотрим. Опа! В общем, смещение у нас сделано по уголкам металлическим. 40-е уголки. Все вот так вот внутри все выглядит. Нифига не видно, правда, ну ладно. В общем, с трех сторон у нас смещение, вся лицевая кладка пойдет здесь, вот как у нас в проекте нарисовано. И все, она пойдет до потолка. Здесь у нас на этом уровне будет перекрытие. Дальше вам все покажу. Перекрытие, она будет создавать у нас такой колпачок тут, так как кирпич керамический, печной, он будет прогреваться. То есть у нас воздух нагревается от каминной топки. Теплый воздух, вы все знаете, он поднимается наверх. Все, здесь у нас перекрытие. У перекрытия он начинает остывать, остывает и выходит через наши вентиляционные решеточки в помещение. Тем самым тут мы создаем колпак, и наш кирпич будет хорошо прогреваться и накапливать тепло. Тем самым у нас печка будет, наш камин будет как печка отопительная. Сейчас вот на этом уровне у нас пойдет перекрытие, то есть мы перекроем внутреннюю полость камина. Тем самым мы забираем вот эту вот верхнюю часть от перекрытия до вентиляционной решетки. Она у нас будет эффективно нагреваться, то есть мы создаем такой колпак внутри этого камина. То есть все тепло, которое идет от каминной топки, то есть воздух снизу поступает, вокруг топки прогревается и идет наверх, стремится, потому что все более теплый воздух, он всегда сверху. И по мере остывания он остывает и выходит уже через вентиляционные решетки. Тем самым мы не нарушаем концепцию, технические правила самой топки, что она должна эффективно у нас охлаждаться воздухом. Через нее должен циркулировать воздух. Там даже, если посмотрим инструкцию по монтажу, расписаны диаметры вот этих вот воздуховодов, чтобы топка эффективно охлаждалась. Но в то же время кирпич у нас керамический, полнотелый. За счет него мы создаем там небольшой колпак, чтобы он эффективно нагревался, сам кирпич, и потом уже отдавал тепло в помещение. То есть максимально используем все полезные свойства, качества этого кирпича и концепции самого камина, каминной топки. Полезли наверх, покажу вам, как перекрытие устроено. А перекрытие, оно получается у нас лист оцинковки, он подрезан и выполняет роль перекрытия. Перекрытие пойдет по уголкам, то есть тут будут лежать кирпичи. Уголки они впиливаются в кирпич. И по такому плану перекрываем. То есть сейчас покажу. То есть все внутренняя у нас эта полость. Тут у нас все дымоходы, воздуховоды, топка каминная. Одностенные дымоходы, они же тоже у нас нагреваются, тем самым тоже будут отдавать тепло этой части кирпичной кладки. Все, а дальше у нас уже переход идет на сэндвич, а там уже дымоход не нагревается. Соответственно, на этом уровне нам нужно перекрыться и пойти уже обычной кладкой дальше, сохранив все тепло в камине. Так, ну что, первый ряд перекрытия закончен, пойдемте посмотрим.
Просто по уголкам я заложил. И там вот у дымоходов, у воздуховодов все перекрыто еще ватой. Ну и все. Последние 3 ряда кладки у нас чисто декоративные. Пойдут до потолка.